Здравствуйте! Сегодня в гостях у интернет-бухгалтерии «Мое дело» Павел Костеренко, основатель компании Friends Forever, в которую входит целый ряд разнонаправленных структур. Павел, привет! Привет, Олег. Скажи сразу, что входит сейчас в группу, потому что она такая плавающая, да? Из нее что-то выходит, входит регулярно. Основное наше направление – это кафе. Кафе, кофейни, даже сложно сказать, что это рестораны. Плюс мы занимаемся поставками из собственной пивоварни в рестораны другие московские, поставляем собственное пиво под брендом Fuel. Обжариваем кофе, у нас небольшая ростерная, такой проект Garage Project. Тоже для снабжения других ресторанов, не только наших в Москве. Мы обслуживаем порядка 200 ресторанов поставками чая, кофе и пива. Это то, что мы начинали 10 лет назад, 10-11 лет. Но основная вид деятельности – это развитие кафе. То есть мы развиваем кафе. Сколько сейчас всего кафе? На данный момент 6. Построили мы 8, 2 закрыли. Угу. Первые 2 мы закрыли. Потому что с арендой были проблемы? Не с арендой проблемы, потому что мы развивали свои проекты на территории, в районе Петровка и Лубянка. Первый Friends Forever у нас 2 были на Петровке и на Лубянке. Как только мы открыли 3-й ресторан Friends Forever на Патриарших прудах, мы поняли, что мы просто с этого района уже не можем перемещаться по Москве на Петровку, на Лубянку, и очень было тяжело постоянно двигаться. То есть мы все силы начали тратить только на Патриарших прудах. Там большой ресторан, если на Петровке, на Лубянке они были небольшие, 65 метров, там 70, то на Патриках мы уже сделали там 250 метров ресторан, и все силы он, конечно, забирал. По первому ресторану, в принципе, ресторан прожил 3 года, на котором мы тренировались и отрабатывали какие-то свои идеи. Наверное, в первую очередь он все-таки закрылся по причине аренды. То есть там был собственник сложный, он начал нам поднимать. И мы стояли в каком месте? На Петровке, это где Marriott Аврора, отель Marriott Аврора, параллельно Столешнику переулку. Мы стояли перед выбором, либо мы соглашаемся на новую аренду, был 3-летний договор. Если мы соглашаемся, то нам нужно было уже новый делать там ресторан, потому что мы чувствовали, что мы изжили этот концепт, нам нужно было переделывать. Но мы приняли решение, все-таки закрываем. Лубянку мы закрыли буквально год назад, когда уже было 7 ресторанов, потому что мы уже понимали, что мы туда уже не добираемся. Такой опыт, который в принципе, слава богу, у нас он получился положительным. То есть любое закрытие бизнеса, а каждый ресторан – это отдельный кусок бизнеса, и мы решились его закрыть. Это на самом деле нелегко. С этим нужно смириться, с этим нужно придумать, как это закрыть, и чтобы сохранить свой доход компании. То есть инструменты, которые мы применили, и у нас получилось. Ты говоришь, что формат Friends Forever вот в Столешниковом, да? Да, он себя Дмитровский исчерпал, а в других местах он не исчерпал себя, получается? Вот просто когда мы построили 3-й ресторан Friends Forever, мы его построили через 1,5 года. То есть мы запускали 2 ресторана, через 1,5 года мы просто стали умнее. То есть мы стали умнее, и мы его запустили 3-й ресторан под названием Friends Forever, он был уже другим. Он никак был уже не похож на те 2 первых. Мы как раз поняли, что очень сложно делать сеть. Очень сложно. То есть как только ты что-то вводишь новое, придумываешь новое, то ты просто не можешь тут же научить поваров на первых точках. На Петровке, но их нужно обучать. То есть очень сложно делать сеть в России, если ты полноценный цикл. Ресторан, кондитерская, кофейня. То есть постоянно какой-то идет процесс обучения. Мы приняли решение, что больше Friends Forever компанию мы не развиваем как сетевой, и в каждом новом помещении мы делали новые проекты. Мы просто новые генерировали идеи. Все. А еще у тебя есть фаворит паб, да? Да, Favorite Pub. Мы его закрыли. Закрыли. Мы его закрыли. Я был в нем. Favorite Pub мы закрыли совсем буквально недавно, где-то 3 месяца назад. Там мы делаем новый проект. Закрыли, кстати, по ситуации, связанной с арендой. У нас там недолгосрочный договор, нам подняли на где-то 40% аренду. Favorite Pub был успешный, все было хорошо, и мы получаем отзывы, что зачем вы закрыли. Favorite Pub у нас как раз он открывался под пивоварню Брикстоун. Мы там
продавали свое пиво, и, в общем-то, все московские рестораторы туда приезжали и могли продегустировать пиво, чтобы поставить свой ресторан. По факту он немножко вне формате нашей кафе, как мы хотим двигаться, да, то есть он выбивался. Потому что мы все-таки на грани кофейни, кафе находимся, и кондитерской, да, там, мы находимся на этой грани. Favorite Pub, он выбивался. Мы там запускаем новый проект, который будет называться Scramble. Это проект про яйца и вафли. Да, он откроется, наверное, в июне. Так, значит, Favorite Pub. Но мы его закрыли, вот как раз это формат перетиража. То есть в Friends Forever на Лубянке, на Петров мы закрыли и забыли, а здесь мы закрыли и перезапустили его. То есть это как раз связано с этими санкциями, с кризисами, все, мясо стало дороже. То есть мясо — это такой сложный продукт для ресторана. То есть, вот, это не пицца, мука, вода, да, там, и несложные ингредиенты. Мясо все-таки это дорого. Еще есть вот это заведение с завтраками, да? Breakfast. Да. И еще есть Conversation у тебя. Conversation. Да? И что еще есть? I Love Cake. I Love Cake, несколько таких кондитерских кофеин, да? Но она одна. Friends Forever и Брауни. Так, как ты умудряешься вот с таким разнообразием форматов, в общем-то, похожи друг на друга жить? Похоже. Потому что, я так понимаю, аудитория все-таки близкая, да? Это такие модные московские молодые люди, которым претит, так сказать, советский стиль в общепит, да? И они предпочитают такое, что-то американизированное. Да? Мы уже ушли от американизированной темы, нам это уже не интересно. То есть на самом деле очень много красивых ресторанов, проектов в Париже, там, в Амстердаме, и их нельзя, там, в Тель-Авиве, их нельзя назвать, если ты поставил металлический стул, что это какой-то американский ресторан. То есть этого нет. Это было, может быть, 5 лет назад, мы уже от этого ушли. Зачем столько форматов в рамках одного холдинга, если аудитория в принципе похожа? Они немножко все равно разные. Мы выделяем продукт. Допустим, кафе Breakfast мы посвящаем завтракам. И там реально много завтраков, но меньше десертов. В Alive Cake мы уделяем внимание десертам. Там 100 видов десертов. И меню меньше. То есть в Conversation мы уделяем внимание мороженому на палочке. Мы уделяем внимание пасте, да, там, и сэндвичам. В Favorite Pub мы уделяли внимание пиву и мясу. Брауни — это конкурент нашему I Love Cake. Мы создали сами себе конкурента через дорогу. А Friends Forever — это тот проект, первый наш ресторан Friends Forever — это тот проект, который создал внутри этого ресторана разные концепции. То есть у нас была небольшая десертная витрина. Там мой партнер Нина каждые выходные меняла десерты на этой витрине. Просто у человека генерируются идеи, и она их выкладывает. По факту их в меню не было. То есть мы понимали, что мы выросли больше, чем эта витрина. Мы создали Alive Cake. Построили там витрину в пол и сделали там 100 видов десертов. Там Нина наслаждается. Какие хочет, она там делает. То есть у нее там достаточно места для выкладки. Патриаршие пруды, по идее, не должны быть дешевые по аренде. Не должны быть дешевыми, вот они как тебе удается сложные. договариваться на приемлемые ставки? Сейчас уже легче, но исключительно потому, что мы находимся на этом районе, и у нас есть собственники наших помещений. Они, в принципе, там, многие там живут и между собой общаются. Кто-то про нас говорит, что мы вот достойная компания, позвоните Паше, он там, может быть, заинтересуется этим помещением. Ну, по крайней мере, так было вот до кризиса. Сейчас история немножко другая. То есть у людей либо помещение все-таки в каком-то там 5-летнем или 10-летнем кредите находится. Сейчас помещения очень подорожали на Патриках. Хотя очень странно, на Патриках все равно дешевле, чем на Кутузовском. То есть для меня Кутузовский вообще не является ресторанной улицей. Или там, например, Тверская. На Тверской же мы понимаем, что там в 3-4 раза дороже. Но для ресторана улица Тверская, ее очень сложно сравнить с Невским в Питере. Да? Там Невский намного круче, чем Тверская. И любой ресторан, который открывается на Тверской,
Это очень тяжело. По аренде и по прибыльности, мне кажется, очень тяжело там сделать ресторан. Я бы там не открывал. И сколько сейчас стоит аренда на Патриарших? На Патриарших сейчас стоит аренда уже в 100 квадратных метров в районе где-то 900 миллиона 600 рублей в месяц. 900 то есть миллионов. не позволяет маленькой кофейне, вряд ли может столько зарабатывать, да? Вот если судить по обычным выручкам среднего кафе московского кофейни. Вся ситуация зависит от того, что это за ресторан. То есть, если мы говорим про Патриарши пруды или просто в целом в Москве, Патриарши сейчас пруды стали более интересными за счет нашей концепции, за счет других рестораторов, которые там развиваются. И оттуда сейчас потихонечку исчезают те предприниматели или собственники помещений, которые делали в своих же помещениях какие-то там ресторанчики или кафе, которые, в общем-то, вот они как раз даже нулевую свою аренду, они сами себе не платили, вот они как раз и не могут даже оплатить свой персонал или продукты. Они вынуждены закрыться и сдать мне или там другому более успешному ресторатору. Связано это с обычным желанием. То есть если мне хочется открыть там проект, в принципе, наша компания никогда особо не просчитывает стоимость проекта, сколько мы будем зарабатывать на проекте. Мне нравится идея. То есть нам понравился Scramble. Мне нравится рисовать логотип Scramble. Я это делаю сам. Мне не нравится придумывать новые блюда для Scramble. И мы получаем от этого удовольствие. Мне нравится выбирать мебель, посуду. Какая будет посуда в Scramble? Приняли решение, что будет металлическая. Металлическая. Все, так мы захотели. Будет ли он успешный? Мы вообще об этом не думаем. Нам просто хочется это сделать. Это на самом деле... Но для этого нужен быть какой-то финансовый запас, если вы можете позволить себе не думать об успешности. Да? Мы знаем, что мы делаем, и мы живем в современном мире. В принципе, мы смотрим, сколько у нас френдли в Инстаграм, друзей в Фейсбуке. Мы это все рассказываем. По большому счету мы уже не нуждаемся в СМИ, в новостной СМИ. И мы уже 2 года не давали интервью про открытие наших ресторанов. Breakfast и Brownie мы вообще не рассказывали про открытие. То есть СМИ сами узнавали не через меня, а через Инстаграм и Фейсбук, потому что как только мы рассказываем о новом проекте, гости резервируют на неделю. Это на самом деле такой современный подход к развитию ресторанного бизнеса, то есть рестораторы, которые не используют Facebook, или Instagram, мне кажется, это уже тяжеловато. А теперь реклама. Юрий Богомаз спрашивает, как думаете, будут ли вновь востребованы такие форматы доступного советского, в кавычках, общепита, как пирожковый буфет, привокзальный буфет, рюмочная, пивная стекляшка? Как раз вот сейчас динамика рынка связана с санкциями, с такой серьезной обстановкой у нас в стране. И крупные рестораторы, и крупные ресторанные группы активно переходит в такой формат френдли. Искусственно, вот то, что мы генерируем, о том, что у нас формат френдли, мы для всех открыты. У нас даже ни в одном ресторане нет крепкого алкоголя. Мы продаем кофе, десерты, завтраки. И именно то, что вы говорите, рюмочное, это тоже напоминает мне формат френдли, он уже существует в Москве. Эти формат прикольно тиражируют крутые рестораторы, такие, которые это понимают. Даже есть молодые, и это такой хипстер, даже больше стайл. То есть, если это современный формат, то да. Если мы говорим про формат из фильма, то это можно обыграть, то есть его можно сделать популярным. Но это сеть не сделать, это 1-2 места. На территории Москвы там будут знать, есть у Аркадия Новикова Камчатка. Про нее все знают. Нет смысла делать еще одну Камчатку или такой же ресторан, если Аркадий Новиков сделал. Просто нет смысла. Туда все и ходят, хотят узнать про СССР, вспомнить
какие-то истории. Ну, чебуречных у нас масса сейчас открылась, таких вот, с СССР. Хинкальные. У нас есть хинкальная масса открыта. Чебуречных. Ну, чебуречные, хинкальные, это такое... Я не знаю, как они в Москве выживают. То есть в Петербурге, в Питере я могу понять. Там и аренда подешевле будет, и площади там можно найти маленькие, 30 квадратных метров, 20 квадратных метров, и привозить туда. То есть на местах готовить очень сложно, то есть с московской арендой. Не знаю, что это за помещение, где можно чебуречное делать кафе. То есть новый, современный, вот ваш слушатель или зритель, я думаю, что современный человек, и вряд ли у него возникнет идея открывать чебуречную. Ну, я в этом не вижу смысла. Ну вот на Ленинградке сейчас видел своими глазами, было какое-то кафе, no name такое, вместо него открылся чебуречный СССР. Советское кафе, типа, да? Да, чебуречный СССР называется. Ну там что-то какая-то страна Советов какая-то была. Напротив Яр ресторана, через дорогу. Напротив Яр ресторана закрывается ресторан антисоветский. Вот, антисоветский какой-то скандальный. Вот он как раз сейчас закрывается, насколько я понимаю, потому что там висит телефон с арендой, со словом аренда. А он закрылся, там какой-то скандал был, что там люди начали писать жалобы, что это за фашизм, и все такое. Роман Легасов, третий, последний вопрос от наших зрителей. Как вы подбираете место для открытия? Рассчитываете ли проходимость, якорные магазины или все-таки больше ориентируетесь на отсутствие конкурентов? На данный момент наша компания развивается только в одном районе, на Патриарших прудах, и будет развиваться там. Сейчас я делаю новую компанию, которая называется Local Band. Она будет развиваться рядом с моим домом на Кутузовском проспекте. То есть управлять в Москве в разных районах очень сложно. То есть если ты не строишь какую-то управляющую компанию, какой-то бэк-офис, да, который закупщики, мы постоянно находимся в своих ресторанах. И нам комфортно работать в одном районе. Мы поняли, что Патриаршие пруды — это наш район. Кому-то нравится Таганка. Я вот советую открываться, если кто-то есть, у кого-то есть ресторан на Таганке, там лучше открыть 3-4 кафе на Таганке, а не на, там, не знаю, Ленинском или на Ленинградке. Это контролировать очень сложно, качественно. Это уже попахивает сетью. А мы не хотим быть сетью, мы хотим делать интересные проекты. У меня кафе Friends Forever находится в 8-м доме, кафе Брауни находится в 12-м, на одной и той же улице. По факту они друг другу конкуренты, но они другие. Как бы мы ни были не похожи, в Брауне есть то, что нет во Friends Forever. Вот и все. И нам так удобно. Я вышел в Брауне, я провел свое рабочее время, перешел во Friends Forever. Ну и опять же, место начинает казаться людям именно профильным. Люди, которые любят такие заведения, модные кафе, да, они знают, что на Патриарших они есть, да, и могут туда поехать. Да, когда мы там строили рестораны 5, наверное, лет назад, там ничего не было. На Патриарших прудах там несколько было кафе, но их уже нету, они не существуют. То есть на данный момент, даже сейчас в современном мире, в современное время, каждый день открывается в 8 часов утра только наши рестораны. То есть все остальные рестораны, которые находятся на Патриках, они открываются либо в 11-12. То есть это тоже странный район, он спальный. То есть все мои проекты открываются в 8 часов утра, и это очень важно. То есть я прекрасно понимаю, что все хотят позавтракать. Это тоже, можно сказать, там новый тренд. Да, там. То есть кроме кофемании там, и каких-то других ресторанов на завтраки приезжают и к нам. Есть там какие-то проекты сейчас начинают тиражировать завтраки, да, там. Это уже ресторанные группы, которые пытаются поймать какую-то волну. Да, там. Модно стало завтракать. Ну, давайте откроем ресторан про завтраки. Да, там. Но при этом это псевдо-френдли. То есть они сами они в ресторанной группе в какой-то открыли, в крупное вложили деньги и теперь торгуют завтраками. Это ресторан — доходное дело. Вино, там, дорогие блюда, завтрак ты дорого не продашь. То есть предел. Поэтому я не знаю, как они выживают, видимо, на дотациях. На Патриарших открылся недавно вот этот «Хлеб и вино» сеть. Да, хлеб. Конкурирует она с вами? Вы знаете, «Хлеб и вино» гостевая, именно если мы говорим про гостей, то на Патриарших прудах гости, которые там приходят, да, к нам постоянно, они
каждый день меняют рестораны, и мы не конкурируем между собой, мы дополняем этот район. То есть чем больше будет на районе хороших, прикольных мест, сегодня ходит «Хлеб и вино», завтра этот же гость пойдет в Life Cake, который находится в соседней улице, там, в Вильямс, там, например, ресторан. Одна и та же гостевая структура, она перемещается. Невозможно закрыть человека в каком-то в одном ресторане. Ну, просто невозможно. Мы на данный момент на районе не конкурируем, мы только дополняем друг друга. Я очень рад, что появился нормальный проект «Хлеб и вино», связанный с вином, чисто вино, да, там. Я был там один раз, мне все устроило. Павел, а можно поподробнее рассказать про проект вот этот бенд? Local Band. Local Band. Это проект, который развивается только на Кутузовском проспекте. То есть мы сейчас там открываем 2 новых ресторана. Метро «Молодежная» в торговом центре Кунцево Плаза. Тоже для меня там новый опыт. Мы совмещаем кофе-бар и пиццерию. Проект называется «Студио», это кофе-бар и пицца. Local Band — это местные ребята. Да, то есть для меня очень важно показать этому району Кутузовскому о том, что вот появилась компания, которая работает только на этом районе. Развиваем компанию только на Кутузовском проспекте. Это местная компания, местные ребята, которые развивают интересные проекты. Сейчас мы строим пиццерию и такой домашний family ресторан под названием Local. Это большой ресторан с 2 террасами, зимний, летний. То есть в Москве на данный момент, то есть Москва — это такой заложник города. Чтобы куда-то выехать, потребуется там 2 часа. Там ресторан на природу, например, куда-то там поехать. Вот мы в Локале попытаемся со своими террасами сделать какой-то такой домашний ресторан с природой. Как у нас это получится, посмотрим. То есть вот такая стоит задача перед Локалом. Но это будет первый опыт крупного формата. Да, большой ресторан. Приняли решение, что будем делать большой ресторан, потому что разницы нет, открываешь ты маленький ресторан или большой. Ты все циклы обязан поставить. Поваров, официантов, посудомоек, весь тот же персонал, только в количестве больше. То есть любой предприниматель, который нас смотрит, может легко открыть очень маленький ресторан. И это будет то же самое, что ресторан на 1000, там, на 150 мест. То же самое, хоть у него там 5 гостей сидят. У него тоже будет посудомойка, у него тоже будет бармен, у него тоже будет повар, он будет администратором или владельцем ресторана, да, встречать гостей. Цикл одинаковый. Тоже у него будет меню. А ресторан на 800 метров не рискованно ли открывать в нынешней экономической ситуации, когда у нас грядет, наверное, некоторое еще ухудшение экономики? Так в этом и есть дух предпринимательства. То есть главное мечтать или там желать и хотеть это сделать. Вот на данный момент я очень хочу. И я уверен, что все получится, и мы построим отличный, хороший ресторан. Думали об этом, но кризис — это 2 стороны медали. В данный момент нам кризис помогает, да, там, договориться дешевле по аренде. То есть мы понимаем, что на эти же помещения через 3 года у нас будет дороже, но собственник помещения в связи с кризисом дает нам очень низкие входные цены. То есть я пользуюсь по факту эти моменты. А вот эта санкционная история, как сказывается на стороне бизнеса? Кроме того, что мясо стало Да, дороже? стало все дороже. Стало все дороже от 100 до 400%. То есть малина стоила 800 рублей, стала стоить там 3 800 в закупке. В компании Friends Forever мы не уволили ни одного сотрудника. Нам, более того, что собственники даже попросили приподнять валютный коридор в договорах с собственниками, которые у нас хорошие отношения, мы пошли на уступки, поджали продукты. Мы не получаем собственную прибыль как владельцы. Но я в этом не вижу ничего страшного, потому что меню мы не подняли в цену. То есть мы не поднимаем цену на меню, не уволили ни одного сотрудника. То есть по большому счету мы никак не готовимся к санкциям. То есть мы просто работаем больше. Мы стали еще больше работать. Вот и все. И последний вопрос, традиционный. Насколько Россия пригодна для бизнеса и жизни? Пригодно. Нужно стараться работать и
получать удовольствие от своей работы. Я считаю, что пригодно. И Россия пригодная страна для бизнеса, я в этом уверен. Так что старайтесь, все получится. Спасибо. Спасибо.